Да, половинные, ты их все не додерживаешь. Так, играешь спокойно. Тоже вроде красиво, но Бах написал длинную ноту. Поэтому... А, вот, да, хочется, да. чтобы твои пальчики не просто прыгали в отдельности. У тебя где-то вот, не так. Я немножко показала хуже, чем ты играешь. они у тебя прыгают на каждую нотку. А нужно. даже есть вот такой вариант исполнения, может быть, ты слушал такое, наверное, и захотел так сыграть, такое бывает. Может быть. Но мы с тобой этот штрих еще не проходили, не освоили, это трудно. Школа, да? Вот это представь, от тебе надо дойти вот эту дорогу до фа и все. Да. Какие-то перецепочки. не надо. Да. Вот, а, и да. опять. -то. здесь да. тоже нет соединения. Вот. Ой, Мария, же... вот, а самое главное это вот такая интонация, да, как я показываю? Конечно, да, да. Ну и есть места, в которых просто пальчики. Чем, э, пока можешь, а уже что тебе сразу покажу? Здесь опять есть любимые Бахом залигованные нотки. Э, то же самое везде одинаково. когда ручки меняешь вот так вот здесь например я взяла вот эту вот нотку я знаю что мне надо идти сюда поэтому здесь я долго не сижу а сразу вот я уже мне уже легко видишь здесь есть да где у нас еще такое же есть наверное тоже тут и сюда вот это еще ага. Чтобы вот эти вот большие перелеты у тебя ловко получались, да? Андант и переводится как спокойно. Андант это значит шагом. Представь, что можно шагать. шагать. Раз, два, три, да. А если раз, два, а, а, да. <сас <PlayStation> <сас> то есть я ее раз только. Да, Это может даже быстро получиться, если руку сразу. Вот и все, конечно, конечно. Да. То есть ручку плечом, причем не вот так вот ее, а то что я делаю себе. То есть я тебя от плеча раз, и она может попасть даже вот сюда. Да. Вот она да, ну тут Вот здесь это я нарисую тебе. Значок этот называется тенуто. А, собственно, тут есть. Ага, а я пошла рисовать то, что тут уже есть. Напишу, как он называется. Он называется Тену. Очень похоже на русское слив ⁇ В <laughs> вот так раз и повернем. Смотри, здесь вот этот кусочек, у тебя немножко сомнительный текст. Ты можешь один раз так сыграть, другой раз так. Надо лучше выучить. Вот здесь вот непонятно, что там было. А ну видишь-то такие ноты. Удачи врага будет. Уверен, идет. Здесь вот. А вот дальше написано контабели певучие. уже солнце поднялось уже уже все расцвело уже и цветочки раскрылись все уже ну, здесь правая рука должна уже петь вот этот конец ну отсюда -то. и в конце должен остаться вот такой терция. Ты это знаешь? Секунды терции. Вот. Ну, вот такие вот. Это какие у нас вот это ноточки, Вот это, знаешь, Спасибо. какие? Это понятно. А какие сами ноты? Ты считаешь, что это мисс до? Если так и думаю, что вот это что, конечно, да, это фаля до, то есть это что, ля дуфа, ля дуфа и их всех по три, это тоже понятно. Значит, здесь этот этюд очень такой на реакцию быструю, видишь, какие-то этюды так оканчиваются, какие-то так, вот черни специально вот так помещают в разные, конечно. Значит, тут еще надо поработать над, над, этим, над реакцией, ну и чтобы три было нотки, четыре четверти размер везде. Вот, а руку здесь как раз, вот тут длинных нот нет, тут снимается, она готовится дальше идти, а ты ее держишь, а потом тогда... Где? Они, они не держатся. Вот где не надо держать. Все время птичка взлетает. Да, то есть надо этот хвостик. Красивый. Одна музыка, дальше другая. Это должно быть слышно. Не остановка, но интонирование. Вот слышь, я играю, да? Нет, вот это смотри. Это не нужно на первую долю. Это не начало, это конец. Левая будет помогать. Потому что... Тут, видишь, это идет сюда. А левая наоборот идет наверх. у тебя идет красивое излучение есть но сами по себе отдельно а тебе надо такую дорожку сделать вот здесь очень хорошо особенно так идет видишь четверти, а не одна. Да, тут надо, чтобы оно отстоялось. Нет, не додержишь. Смотри, раз, два, три, четыре. Поэтому... Да, она да. Самому, самый ловкий тут первый должен, надо учиться. Вот это. Это и сразу. Вот да, прямо это. Да, а теперь так, и на соль. Да, и и убраться надо первому. Вот, а теперь. Да, и до конца. Да, вот, ну, понял где трудность, да? Вот ее надо хватать. Все остальное там легко можно не учить, а вот эти вот вещи, чтобы было незаметно. Да и дальше, да, и дальше, дальше, Вторая Половина. Вот так, да, и это тоже. опять переход. Да, потому что эти лица маленькие, но тут есть трудные переходы. Давай теперь этот yeah. мажоре левый. больше дно ну, клавиши опять же слышно да какое звучание вот по сравнению с твоим как бы ты определил вот, какое звучание? И вот такое звучание ну, более звонкая каждая ноточка как алмазик часто как лягушечки квакают. А надо идеально вместе. А вот уже здесь тебя получается так не умею. Очень надо постараться, чтобы так счастливить. И концовочку. Вот это все идет. В этой паузе ручка должна просто готовиться к следующему. Вверх и готовиться. Вот я, я куда-то туда его чуть-чуть сбегаю. Дай с ручки свободу. Вот да, Пробуй. <пробуй> так. Да. Так вот здесь. Угу. Да, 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 да. Вот опора одна, вот такая... Да, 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 там. А остальное... Они идут вот туда пальчики все. Вот, вот так И уже оказывается... Вот, вот угу. Есть два приема, но надо сохранять вот этот. Вот, вот, вот через первый проходишь. Да, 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 вот так. Да, да, вот одно. Ну. Вообще вот так потихоньку можешь его разбирать медленно, этот этюд тоже. Да, ну, вроде получилось. Хорошо. А, хорошо, разбираем тогда. Ага, ага. Да, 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 да. Вот Одно движение, а так, вот пять. Да. Вот. Да, и здесь она должна взлететь. Легко тоже. Да, та самая птичка, да. Тоже та какая-то скорее не птичка, а бабочка какая-нибудь. Нет, вот не так, а именно так. сторону движения. a